Внутренние войска МВД Украины входят в систему Министерства внутренних дел. Непосредственно внутренние войска подчиняются министру внутренних дел. Территориальные органы, подразделения, части, территориальные командования, они подчиняются командующему внутренними войсками и министру внутренних дел. Веренные мне части, они готовы и могут охранять и оборонять себя сами у нас достаточно сил и средств для этого, от радикальных, сепаратистских, любых проявлений. Все военнослужащие на 100% на сегодняшний день верны своей присяге и своему воинскому долгу. И главная наша задача, как правоохранительного органа, как войск, которые отвечают в том числе за правоохранительный порядок, общественную безопасность, это не допустить нарушения общественного порядка на территории Автономной Республики Крым на маршрутах патрулирования и зоны ответственности Крымского территориального командования.